При выборе дровяной печи существует два подхода. Первый – условно мужской, чисто технически, функциональный, да? Какая мощность подойдет, сколько дров съедает, какой длины эти самые дрова, есть ли система длительного горения, чистое стекло, ну вы меня поняли. Есть второй подход, мы назвали его условно женский. Это насколько печка красивая, да? Как хорошо она впишется в будущий интерьер. И мы нашли печку в среднем ценовом сегменте, которая, на наш взгляд, сочетает два этих показателя. Это технический и визуальный. Это печка Gala от бренда Greo. Сегодня мы будем делать хороший, качественный большой обзор, поэтому присаживайтесь поудобнее. Мы начинаем. Бренд Greo – это собственная торговая марка компании «Народный камин». В 2023 году мы с партнерами посетили выставку в Китае, в городе Гуанчжоу. Это всемирная выставка непродовольственных товаров, где мы увидели эту красавицу. Она сразу нас зацепила. Ну, потому что, честно говоря, столько лет проработав на рынке, уже немножко подустали от этих классических прямоугольных форм. Здесь все-таки что-то новое, что-то свежее, оригинальное. Панорамное стекло, овальная форма, на ноге. Классно, нам понравилось. А еще это заводской фабричный Китай. Это значит, что качество этой печи не хуже, чем у европейских аналогов, а цена ниже. Для сторонников технического подхода к выбору печи. Техническая справка. Печь Gala, мощность 9 кВт. Это значит, что она подойдет для отопления помещения 50-60 квадратных метров при высоте потолков 2,70. Печка чугунная, а это значит, что отапливать помещение, нагревать помещение она будет чуть дольше. Она греется сначала сама, а потом при помощи своего излучения нагревает окружающие предметы, которые в целом дают комфортную атмосферу. Но и остывать она и все остальные предметы будут дольше. Это такой нюанс отопления чугунными печами. Размеры печи следующие. Высота 83 см, ширина 60 см и глубина 35 см. Масса печи 130 кг, соответственно, дополнительного фундамента под нее не требуется, но не забудьте сделать негорючее основание. Расстояние от стенок печи и от задней ее части до горючей поверхности составляет полметра. Если вы хотите сократить это расстояние, то необходимо сделать правильную термоизоляцию. Тогда расстояние можно сократить до 30 см. Это размер одного полежка. А все остальные характеристики печи вы можете найти на нашем сайте nkamin.ru. По ссылочке в описании к этому видео. А теперь давайте угодим сторонникам визуального подхода. Как я вам уже говорил, печка достаточно оригинальная, я бы сказал даже красивая, очень хорошее, качественное, ровненькое тактильное литье. И вы удивитесь, да, но кажется, как будто бы в сырье добавили блестки. То есть я вот стою под прожектором и смотрю, какие-то места прям горят. Это очень интересный, красивый такой интерьерный эффект. Ажурные элементы добавляют эстетики. Да, мы видим, что рамка дверцы гармонирует с верхней плитой, ну и по бокам такие стильные ребрышки. Дымоход, как мы видим, здесь сейчас установлен верхний, то есть патрубок накручен сверху, но есть возможность и установить его сзади. Диаметр у печи Gala стандартный, 150 мм. Но забегу вперед, есть нюанс. Если мы перекрутим и установим дымоход сзади, то мы тогда выключаем один из отбойников, и здесь два, и тогда печка будет работать менее эффективно. Поэтому подключайте дымоход лучше сверху. Интересная и редкая особенность печи Gala, не характерная для печей среднего класса, это возможность подключения воздуха на горение извне. В нижней и задней части печи есть специальный коллектор с патрубком 100 мм, который позволяет подключить и подавать воздух на горение с улицы, не расходуя его из помещения. Перейдем к дверце. Значимая ее часть и та часть, которая требует внимания в обзоре, это, конечно, стекло. Да, в первую очередь, потому что это визуал, это так, как мы воспринимаем огонь. Здесь площадь стекла достаточно хорошая, да, по соотношению ко всему остальному размеру печи, так это стекло еще и панорамное. Да, то есть она имеет вот такой вот плавный изгиб. Соответственно, восприятие огня при такой компоновке, оно еще более вкусное. Кстати, для такого сегмента, да, среднего ценового сегмента печей, двери с панорамным стеклом я встречал, да не встречал, если честно. Если вы такие встречали, то напишите, пожалуйста, мне в комментарии, очень интересно посмотреть.
Под дверцей мы видим регулировки управления подачей воздуха на горение. Их две. Первая регулировка – это первичный воздух на колосник. Вторая регулировка – это вторичный воздух на дождь уходящих газов и систему чистое стекло. Дальше открываем нашу дверцу. Причем открытие такое необычное. Открытие идет в сторону от стекла. Это сделано специально для того, чтобы пользователь не обжег свою руку от инфракрасного излучения, которое, собственно, от этого стекла фонит. Открываем дверцу, смотрим, что мы видим. Здесь очень такая интересная фирменная деталь для этой фабрики. Это вот такая вот классная система запирания. Здесь есть такое вот колечко, шарнир, которое плавно входит в паз и притягивает дверцу. Она очень плотно, хорошо, герметично закрывается. Плюс тут мы видим еще и резьбу. Эту резьбу можно использовать в том случае, если немножко износился у вас шнур, вы можете подкрутить, и у вас будет еще, ну, так скажем, вторая жизнь этого шнура, и печка продлит свою герметичность. Далее, если мы говорим про шнур, да, он здесь такой хороший, качественный, хорошего диаметра. Он проложен по всему периметру рамки дверцы. Также есть шнур меньшего диаметра, проложено уже между рамкой дверцы и стеклом. Само стекло здесь еще дополнительно притянуто красивыми, так скажем, элементами, вырезанными из нержавейки. Такие вот скобочки согнутые. Все сделано аккуратненько на шестиграннике. Сделано все очень культурно и прилично. Причем само стекло тоже, оно вот торцовано, и об него просто не обрезаться. То есть очень приятно такое видеть и наблюдать. Дальше мы давайте заглянем в саму топку. Что мы здесь видим? Ну, во-первых, вся печка чугунная, топка тоже чугунная. У нее двойные стенки, то есть мы имеем здесь чугунную футировку. Чугунная футировка нам обеспечивает в меньшей степени нагрев внешних стенок, что более безопасно, и больше нагрев непосредственно топлива. И при такой компоновке температура горения будет выше, дрова будут сгорать полнее, и печка будет иметь более высокий КПД. Для этого же КПД мы здесь имеем еще вторичный дожик. Здесь он необычный, он здесь сделан в 2 яруса, причем, как мы видели на тесте, верхний ярус, он постоянно действующий, да, то есть если мы даже закрываем полностью подачу воздуха, из него вырываются такие красивые небольшие струйки огня. Выглядит очень прикольно. Дальше, вверх, это у нас отбойник. Здесь он тоже необычный, он требует внимания, вернее описания. Здесь отбойник представляет из себя систему отбойников, их здесь 2. Сделано это для того, чтобы максимально препятствовать выходу дымогарных газов в дымоход. Соответственно, чем больше они находятся в топке, тем больше они отдают тепла, тем более эффективно мы получаем топливо с того количества дров, которое мы заложили. Соответственно, наш дым идет вот таким вот сложным путем и потом уходит уже непосредственно отработанный дымоход. В топке еще есть 2 элемента, которые я бы хотел рассказать, да, о которых я хотел рассказать. Это вот такой вот ограничитель дров. Он не просто ограничивает выпад дров и там углей и каких-то других продуктов горения на пол. Он еще и помогает упростить очистку. Да, вот мы сегодня готовились к тесту, я очистил печку, я убрал просто вот этот вот элемент, спокойно сгреб все уголечки, положил совок, убрал, ну, очень удобно. Кстати, вот на дне здесь сейчас я хорошо вижу достаточно развитый по площади колосник. Он овальной формы, большое количество прорезей, то есть воздуха сюда попадает достаточно большое количество. В топке еще важно увидеть фирменный вот такой вот зольник. Хорошее изделие, такой тяжелый, вместительный, с ручкой. Ну, сделано все очень культурно. И под зольником важная деталь у всех этих печей – это вермикулитовый, так скажем, вермикулитовая защита дна. То есть мы защищаем, соответственно, как бы под печи от перегрева, ну и отправляем температуру горения обратно в топку. То есть вермикулит имеет у нас такие вот свойства отражения. Соответственно, мы снова заботимся о той самой высокой температуре, при которой у нас хорошее, правильное, эффективное, полное горение. Так, возвращая его на место. Что тут еще я не проговорил? Ну, наверное, вот осталась только система чистое стекло. Это вот такой вот специальный отбойник. Подается воздух по задней стенке, нагревается и уже подается в верхнюю часть стекла и очищает, то есть делает такую вот
воздушную завесу. Ну, кстати, опять же, на тесте мы видели, когда мы задвигали полностью все задвижки, да, экспериментировали, полностью ограничивали подачу воздуха, ну и, соответственно, систему чистое стекло. И начиналось засаживание вот где-то вот с нижней средней части, а здесь все-таки оставался такой вот проблеск. Соответственно, мы видели, как эта система работает. Даже небольшое количество воздуха помогало вот этому участку дверцы оставаться чистым. То есть мы видим, что она действительно работоспособная. Собственно, все, наверное, про топку. Дальше я бы хотел, ну, просто как деталь сказать, что ножка этой печи, она тоже сделана из чугуна. Это приятно. Все основание пьедестала тоже чугунное, что добавляет массы. Ну и, в принципе, смотрится вместе достаточно гармонично. Классная особенность печи Гала, что у нее есть сестра. Зовут ее Гемма. И отличаются они друг от друга только тем, что у Геммы вместо вот такой вот замечательно элегантной ножки отличный, классный, вместительный дровник. Он сделан также из чугуна и продолжает вот такую вот овальную форму до самого пьедестала. То есть на полу у нас стоит вот такая вот как бы овальная печка. А здесь пространство для того, чтобы, ну, как-то задекорировать, украсить, положить, подсушить дрова. Тоже интересная штука. Стоят они одинаково. При всех достоинствах и преимуществах этой печи цена на нее достаточно демократичная. И она будет ниже, чем у всех тех печей, которые вы видите в кадре. Актуальная цена по ссылочке в описании к этому видео. Бегом смотреть. Ну что, друзья, я много сегодня рассказал и показал вам про новинку печь Гала, но у меня есть еще один убедительный аргумент, можно даже сказать запрещенный прием. Мы уже сняли реальный тест печи Гала, где мы ее погоняли, порегулировали, снимали все показатели и, главное, засняли, как она офигительно красиво горит. Подписывайтесь на наш канал, следите за обновлениями. А с вами был Роман. Пока-пока.